Здравствуйте, в эфире программа «Интервью». Сегодня у нас в гостях заместитель председателя Комитета по бюджетной, налоговой и инвестиционной политике и имущественным отношениям Государственного собрания Республики Башкортостан, заместитель руководителя фракции КПРФ Ильгам Галин. Ильгам Ильясович, здравствуйте. Начнем мы, наверное, с актуального. Половодье сейчас у всех на слуху. Я знаю, что вы особенно следите за этой ситуацией и сами лично помогаете пострадавшим. Добрый день, дорогие телезрители. Мы даже на примере прошлого года, когда в Орске произошла беда, мы буквально с фракцией в один день собрали средства, купили 20 тонн воды и повезли туда, а на следующий день уже раздавали гуманитарную помощь. Конечно же, здесь мы в стороне тоже не остались. Мы от имени фракции позавчера поехали туда, в Архангельский район, деревня Азова, отвезли гуманитарную помощь, раздали населению, пообщались с населением, услышали их позывы, в чем дело, и как бы на месте выяснили. Да, правительство быстро взяло ситуацию в руки, организовало там штаб, МЧС, министры были, и ежечасно докладывают, что там происходит. Ну, штаб чрезвычайной ситуации там работает. В принципе, все вот эти действия взяты под контроль. Проводится дефектовка каждого дома пострадавших жителей. То есть дефектовка, это что такое? Это полностью показывает, что случилось в подворье. То есть дом снесло, заборы и так далее и тому подобное. Первую помощь оказали наше правительство буквально днем на второй же день. Ну, какие-то просьбы, может быть, какие-то прям индивидуальные случаи? Индивидуальные просьбы есть у каждого жителя, потому что без помощи эти люди, конечно же, не выживут и не построят себе по новой вот эти дома. Конечно, были ошибки, на охранной зоне некоторые построили, то есть прямо на берегу дом. Это охранная зона, их снесло. И снесло не вода, а льдины, которые ночью вот эти льдины пошли сверху вниз. И вот это вот, скорее всего, вот это их дома снесли. Но на будущее, во-первых, мы не можем к культуре страхования имущества как бы научиться и привыкнуть. Если бы они застраховали от чрезвычайных ситуаций вот эти свои дома и подворье, конечно, было бы интереснее. То есть страховая компания им выплатила бы. Но, к сожалению, мы привыкли пока на авось. Ну, государство не оставило их одних. Народные избранники тоже не остаются в стороне. Ну и в свете последних событий, не только в республике, в стране, какие еще задачи вы ставите перед собой? Ну, задачи, во-первых, сегодня отчет правительства прошел. Да, наша фракция задавала вопросы по миграции мигрантов, потому что, хотя Башкирия не является в лидирующих позициях, чтобы привлекать мигрантов, но вы видите, на себе даже мы можем почувствовать, что у нас нет дворников, нет каменщиков и так далее и тому подобное. Поэтому в этом году, скорее всего, будут привлекать и мигрантов. Но мигрантов привлекать одно, желательно бы квалифицированных мигрантов привлекать на работу. И чтобы уже работодатель именно их забирал и за них уже отвечал, чтобы они потом не болтались на улице и не совершали какие-то правонарушения и так далее и тому подобное. Поэтому вот этот момент, наверное, в этом году обкатают, чтобы закрыть вот этот пробел, что у нас нет где рабочих рук. То есть каменщики, строители, наверное, и водители будут нанимать, но они должны квалифицированные быть. Это один из главных вопросов, который мы задали. Да, нам представитель правительства ответил, мы остались как бы довольны. И еще нас обрадовало, что все-таки отчет правительства 70% социально направленный. То есть это говорит о чем? Запланированная постройка школ, садиков, больниц, домов культуры, значит, это будет достраиваться. Может, с каким-то промежутком времени, из-за того, что у нас после пандемии мы еще, конечно, не могли отойти, сейчас вот специальная военная операция, как говорится, да, может, из-за этих каких-то нюансов мы можем немножко отставать от графика. То есть школу или садик можем не построить в срок, только из-за этого. А так, в основном, социально направленный бюджет у нас, и он, представитель правительства,
Андрей Геннадьевич обещал, что взятые обязательства перед населением мы все исполним. Ну, социальная направленность в работе нашего правительства, она наблюдается не первый год, да? А какие еще задачи Ради Фаритович ставит сейчас? У нас задачи были в этом году, вы сами знаете, поддержать семьи солдат. Это в этом году участников специальной военной операции, то есть их и их семьи. Это одна из главных задач. И мы это и будем делать. И поддерживаем тоже, помогаем. Вот даже в ручном режиме, когда, допустим, обращается кто-то из семьи, там жены или даже сами они, когда приезжают, мы помогаем, выручаем и так далее и тому подобное. Это один из главных приоритетов на сегодняшний день. А скажите, пожалуйста, как депутаты могут помочь здесь в выполнении этих задач? То есть мы предоставили 40 пунктов льгот, и где-то, скорее всего, из-за чиновничества, бюрократизма, да, ведь что-то не получается. И тогда наши избиратели с моего округа, я на себе могу сказать, допустим, жена или вдова обращается ко мне, и я начинаю уже там беспокоить и военкома, бывает и военную прокуратуру, и мы добиваемся успехов. Вообще, на ваш взгляд, отчет правительства, он был более подробен или же отчет были у вас? Нет, отчет правительства был подробный. Вот анализ сделан на все спектры жизни, то есть начиная от доходов, кончая национальными проектами. Вот, в принципе, мне лично, как депутату, да, отчет правительства понравился. А что вот из всего вы можете, так скажем, отметить больше всего? Отметить я могу, что врачам, учителям есть перспектива поднимут зарплату. Мы уже фельдшерам подняли зарплату, потому что ФАПы были пустые, которые построили в населенных пунктах, а врачи не хотели работать туда идти за маленькой зарплатой. Да, их подняли, и вот сейчас наши ФАПы полностью загружены нашими врачами. И чтобы наши учителя не разъезжались в другие регионы, в Казань, Москву и так далее, тому подобное, то есть надо обязательно им помочь. Только они уезжают из-за зарплаты. Остались ли еще у вас или у ваших коллег, депутатов, какие-то вопросы? У каждого депутата, конечно, вопрос остался. В принципе, мы решили и в письменном варианте задать-то. И кто успел во времени, тот задал устно. В первую очередь, конечно, нас интересуют наши жители, дети войны. Мы этот закон приняли, а ничем не поощряем. Я надеюсь, что к 80-летию нашей победы какие-то поощрения нашим детям войны будут. Потому что ветеранов Великой Отечественной войны осталось мало, и у нас только остались тыловики и дети войны, которые построили нашу страну. И мы им обязаны что-то дать. Хотя бы на эти традиционные праздники, День Великой Отечественной войны, там 23 февраля, может быть, какие-то на такие праздники надо их поощрять хотя бы материально. Вы уже начали, так можно сказать, приоткрывать свои планы на этот год и на следующий год. Можно более подробно? Какие? У нас в партии отчетно-выборная конференция прошла. Сейчас выбрали первого секретаря райкома, новый состав райкома выбрали. Дальше работаем в рабочем режиме. У нас по плану 12 апреля провести День космонавтики, потом 22 апреля день рождения Владимира Ильича Ленина, и потом идут майские праздники. Где-то, наверное, в середине апреля мы соберемся на пленуме в Москве и обсудим остальные мероприятия, которые у нас уже запланированы. Мы работаем в штатном режиме. На днях у нас где-то собирается экскорт приехать к дню Великой Отечественной войны, 80-летию, да, по городам и районам всей страны. У нас автопробег большим знаменем, они приезжают, рассказывают исторические данные, мы здесь общаемся с людьми. И такой экскорт будет где-то в середине апреля и в Уфе. Мероприятия, посвященные 80-летию Победы, они сейчас, конечно, будут самыми актуальными. И все же, для депутатов 7-го созыва, какие сейчас приоритетные задачи для плодотворного сотрудничества с Кабинетом министров?
Ну, мы вносим законы, как вы уже знаете. Закон тогда башкирский ГТАР вносили, пока он на рассмотрении экспертный совет и так далее и тому подобное. Вот. И по поводу субсидий нашим первоклассникам будущим тоже этот закон вносили, чтобы мы в бюджете заложили семьям, которые не могут детей отправить в школу. Вот мы заложили энную сумму денег, чтобы как бы мы им помогали, чтобы детей они собрали. Вот этот закон есть у нас. Ну, закон о Красном Знамени вы все прекрасно знаете. Для патриотического воспитания нашей молодежи мы уже вносили его с 2018 года. Поэтому, как говорится, мы тоже законопроектами вносим свою лепту. Конечно, вот недавно инициировали мы закон освобождения от имущественного налога наших инвесторов, которые именно вкладывают свои средства на спортивные, культурные объекты. Вот, они заинтересовались этим законом и начали плодотворно работать уже на будущее. Ну и что касается вот простого человека, который живет в Республике Башкортостан, если ему будет необходима какая-то помощь, как может обратиться он вот к своему депутату партии КПРФ, например? Ну, вообще у каждого района, округа свой депутат есть. Конечно, я выезжаю в любые округа, ну, так как избиратели ко мне обращаются, поэтому я, бывает, и порой и в ручном режиме работаю. У меня электронная почта открытая, в основном звонят по телефону или привозят свое обращение Закива Лиди 46 в ящик для распределения депутатам, и я начинаю работать по их обращениям. То есть, в принципе, это доступно абсолютно? Доступно, да. И помощь почти будет... все депутаты доступны, вопросов нету. Даже вот позапрошлом году женщины привезли мне обращение, 1200 подписей собрали, чтобы построили им школу. Так. Вот. А эта школа строится, хотя должны были, конечно, закончить уже в 2025 году. Но я говорил, из-за вот это СВО, пандемии, чуть-чуть срок отодвинули. Но школу начали строить. Вот. Потом, что еще хочу сказать? Ну, вот так и работаем в ручном режиме. Вот сейчас вот в Шакшу ездил, посмотрел объекты, которые там больницы прекрасные, которые почти закрыли. Общался с министром здравоохранения, он обещал эту больницу не закрывать, сделать круглосуточным стационаром. Вот посмотрим, как это все получится. Там городская баня есть, люди просят, чтобы эту баню открыли. Вот, там тоже будем разговаривать. По поводу автобусов вопросы возникали, что не до конца мы можем доехать до той остановки, потому что маршрута нет. И, ну, такие вот проблемы возникают в любом регионе. Я вот смотрю, общаюсь и с главами администрации. Везде одни и те же проблемы. Понятно, проблемы в ЖКХ, они у нас есть, потому что мы в течение 30 лет почти ничего не вкладывали, сети устарели. Это все, в принципе, поправимо. Главное заниматься ими. Да, главное заниматься и делать, и я думаю, у нас все получится. Вам успехов в вашей работе и спасибо, что ответили на наши вопросы. Это была программа «Интервью». Спасибо за внимание.